Почему повару можно свистеть на корабле, а вам нет? Моряки верят, свистнешь на корабле, разбудишь древнего бога ветра Эола и навлечешь страшный шторм. Свистеть запрещалось всем, кроме одного человека. Это повар или кок. И дело здесь совсем не в суеверии. Если кок свистит или поет на кухне, значит его рот занят. И он не таскает лучшие куски из общего котла. Вот нет свиста, значит кок ест твой обед. Оцените гениальность этого метода от 1 до 10 в комментариях.